Всем привет! Сегодня хочу показать вам, как делать такую укладку. Объем держится до 2 дней. Используйте 2 самых простых средства. Хочу сказать, что по структуре у меня волос прямой, лишенный объема. Ну, как видите, здесь у меня присутствует. Ну что, начнем. Я уже помыла голову. У меня такой слегка влажный волос. Мы его еще раз прочешем. И для прикорневого объема я использую вот эту пену. Она еще позволяет волосам не грязниться, поэтому с такой укладкой вы можете спокойно проходить 2 дня. Главное это не переборщить. Вот втираем в корни. Также ее необходимо очень хорошо просушить. Прям втираем по всей поверхности головы. Не переживайте эффекты такого, что она слипнется или как-то будет склеиваться. Нет, волос очень даже живой, если вы, опять же, повторюсь, хорошо просушите. Затем мы снова прочесываем наши волосы, распределяем на пряди. Вот таким вот образом, чтобы нам легче было все просушить и уложить. Верхнюю закалываем, нижнюю разделяем на 2. Снова прочесываем. Надеваем насадку. Настройки должны быть вот таким вот образом. Затем мы берем, отделяем нижнюю. Такая довольно небольшая прядь. Затем мы переключаем вниз и сушим чуть-чуть. Очень важно дать пряди остыть, поэтому мы ее сразу не трогаем, а аккуратно переходим к последующим. Если вы заметили, я сначала использую вот этот режим, затем просушиваю холодным, для того, чтобы прядь остыла и закрепилась укладка. Итак, все, мы уже накрутили первую половину. Теперь очень важно закрепить эффект. Я пользуюсь обычным лаком, тоже можно везде. И я вот так вот беру и наношу, потому что мой волос, еще раз повторюсь, плохо держит. Без лака мне укладки хватает где-то на полдня. Все, закрепили и вот так вот оставили. Стараемся как можно меньше задевать их, пока нельзя их трогать, расплетать, для того, чтобы она максимально схватилась и зафиксировалась. Так, приступаем к следующей части. Точно так же накручиваем, предварительно расчесываем, разделяем точно на такие же пряди, только, естественно, мы меняем насадку на ту, которая накручивает в противоположную сторону. Теперь нам нужно закрепить лаком. Теперь приступаем к верхней пряди, прочесываем ее, разделяем на 2 половинки, можно прямым пробором, можно таким, как и я, слегка скошенным. И затем также распределяем на пряди. Естественно, чем меньше прядь вы возьмете, тем у вас уже будет пудра.
Берем следующую. Верхние пряди лучше прям хорошо высушивать, потому что они создают весь объем. Так как у меня отросшая челка, я тоже ее укладываю, разделяю, оставляю пока так, и я буду укладывать другой насадкой. Все, затем меняем насадку на другую и приступаем к остальной части. Вот у нас. Прочесываем и распределяем. Тоже отделяем челку, если у вас есть. Что у нас тут получилось? Меняем насадку на вот такую круглую щетку. Если у вас нет челки, то вы просто таким образом укладываете всю голову. Так. Упс. Прочесываете и укладываете. Также сначала на горячую, потом на холодную. Нам сейчас очень важно зачесать волос вот таким образом назад и дополнительно создать прикорневой объем. С феном мы закончили. Вот у нас получилась такая история. Это еще промежуточный вариант, но нам его тоже очень важно закрепить лаком. Сформировать нашу будущую укладку. Пока лак подсыхает, я вам немножко расскажу. На самом деле Dyson я купила уже очень давно и поняла его фишку только, наверное, после года использования. До этого я делала такую укладку, просто высушив полностью волосы и на обычную толстую плойку. Если хотите, я вам в следующий раз покажу. Если у вас короткий и средний волос, то вам подойдет вот такая версия. Если у вас длинный волос, то подойдет версия, естественно, для длинных волос, это логично. Чем тоньше у вас прядь, тем туже у вас будет локон. Опять же, надо смотреть, кому-то подходит большая насадка. Лично я люблю маленькую, для того, чтобы у меня больше фиксировалось, что ли. В общем, совсем другой эффект получается, если я делаю на большую насадку. Они прям такие легкие и волнистые. Лак у нас схватился. Прочесываем то, что у нас получилось. Нам не нужны никакие локоны. Вот таким вот образом мы создаем наш прикорневой объем. Смотрите, в таком случае, если вы расчесываете, локоны получаются прям воздушные. Если вы не хотите такого эффекта, соответственно, вам нужно будет прочесать все пальцами. Видите, волосы живые, не склеенные, нет такого эффекта. Вы можете спокойно перекидывать на разные стороны. И потом уже, когда сформируете свою укладку, еще раз зафиксировать лаком. Хочу вам еще показать один мой маленький лайфхак, как я сохраняю
укладку на второй день. Для этого мне нужна только прозрачная резинка, обязательно вот такая вот, как телефонный провод. Нужно завязать волос вот таким вот образом. Не сильно, но чтобы просто он держался. Вы его не мнете и сохраняете объем. Вот так вот. И вот с такой вот дулькой я ложусь спать. Или просто, если, допустим, мне нужно находиться дома определенное время, я тоже ее завязываю для того, чтобы максимально сохранить свою укладку. И на следующий день вы распускаете, слегка придаете объем корней и фиксируете лаком, распускаете все. Она у вас будет практически такая же, как и в первый день. Пишите свои комментарии по поводу видео, что еще хотите, чтобы я вам рассказала. Подписывайтесь на меня в Инстаграме. Буду очень рада.